Установка в тело человека биочипов, использование биоимплантов и организмов-симбионтов, а также программ внутреннего сервиса должно было оставить следы на ментальном теле. Монады личностей, связанных с прошлыми воплощениями, жившими в периоды технологических цивилизаций, несут в себе отпечатки технологий, связанных с модификациями тела. Отсюда можно предположить, что подсознательное стремление делать что-то со своим телом может иметь причину в памяти древних монад, связанных с модификациями. Сюда можно отнести пирсинги и татуировки, импланты, а также стремление к различным пластическим операциям. В основе желания некоторых индивидуумов сменить пол, видимо, лежит память монады о предыдущих воплощениях. Однако в некоторых случаях, обычно у мужчин, присутствует желание не приобрести признаки противоположного пола, а избавиться от признаков своего. У космонавтов прошлого изымали половые железы на время космических путешествий, помещая их в специальные хранилища, заменяя половой орган на модуль, позволявший коммутировать свой организм с кораблем. Мы проводили эксперименты с установкой систем внутреннего сервиса в сознание адептов с помощью различных модификаций модели шлема Ра. В некоторых случаях вместо установки наших программ, достаточно простых, происходила активизация древних программ, превосходящих наши возможности, и нам удалось скопировать некоторые древние программы с союзников, у которых такие программы были. Также нам удалось скопировать с некоторых людей следы биочипов, биоимплантов и симбионтов. Нужно сказать, что сексуальные модификации имеют для человечества в целом большое значение. Это связано с высоким статусом половых органов в иерархии периферической нервной системы. Для некоторых людей именно либидо, сексуальное влечение, является главным источником мотивации большинства поступков. Существует, по крайней мере, две магические системы, основанные на использовании сексуальных энергий. В обеих системах, китайские практики даосов и тибетские практики тантры, происходит замена 5-минутного полового акта, достаточного для зачатия ребенка, на длительное сексуальное взаимодействие, похожее по сути на стыковку нервной системы пилота, мужчины, с системами космического корабля, организма женщины. Очевидно, что создатели этих методик опирались на опыт своих древних воплощений. Существует еще один класс явлений, который, очевидно, связан с памятью прошлого. Здесь мы имеем дело с практикой написания фантастических романов и фэнтези. Исследования показывают, что сознание человека не может создать информацию из ничего. Любая фантазия создается на базе уже существующей информации, откуда-то полученной. Кроме того, модели будущего у разных авторов во многом совпадают, то есть информация, полученная авторами, совпадает. Обычно считается, что в этом случае существует объективный внешний источник информации. Создатели киносаги «Звездные войны» явно помнили что-то о войнах в империи Йоту. Кстати, один из главных персонажей – Чубака – очень похож на представителя этой расы. Разделение на имперцев и повстанцев соответствует тому, что реально происходило в империи Йоту. Имперские штурмовики в этом сериале похожи на солдат ванов из дивизии Вальхалла, служивших в армии йотунов. Существует достаточно большой пласт фантастики, детально описывающий космические корабли, межзвездные перелеты, в которых авторы с фанатической скрупулезностью перечисляли детали навигации и пилотирования якобы придуманных ими аппаратов, делая свои произведения совершенно непригодными для чтения. Такое впечатление, что авторы пишут нечто среднее между инструкцией по эксплуатации и бортовым журналом. Давно ведется обсуждение различных технологических предсказаний, сделанных писателями-фантастами. Надо отметить, что описание машин и аппаратов будущего у некоторых авторов фантастических романов чрезвычайно подробны. Можно сказать, что их литературные произведения – просто способ обнародования каких-то технологий. Люди, не обладающие необходимой технической подготовкой, описывали вполне реальные технологии, которые были впоследствии созданы учеными. Здесь можно указать на лазеры, подводные лодки, телевидение и даже на мобильные телефоны, появившиеся сначала в фантастических фильмах. С другой стороны, есть и попытки протащить в будущее технологии, существующие в настоящем времени. Мы видим в фильмах 60-70-х годов XX века совершающие дальние межзвездные перелеты звездолеты, оснащенные громоздкими вычислительными машинами, существовавшими в то время. То есть в своих фантазиях
люди опираются и на то, что для них существует реально. В качестве примера использования памяти прошлого можно привести написание в 1930-е годы индийского трактата Виманика Шастра. Трактат был написан мастером медитации, не имеющим специального технического образования. Пандит Субарая Шастри, он же Шастриджи, 1866-1940 года жизни, был мистиком из Аникала, ныне штат Карнатака. На родине он слыл сказителем стихов. Шлок. По словам британского исследователя Джосера, Шастри получил необычный духовный опыт, описанный Джосером как получение знаний оккультным способом, например, телепатия. Был якобы наделен определенными мистическими силами и использовал эти силы для получения шлок всякий раз, когда на него снисходило вдохновение. Аналогичным образом в нацистской Германии использовали медиумов из оккультного общества Туле для получения технической информации о технологиях древних цивилизаций. Далее с этой информацией работали уже инженеры из института Анненербе, название которого переводится как «наследие предков». Можно сказать, что источником вдохновения правополушарных леворуких писателей, работающих в жанре фантастики и фэнтези, является активное подсознание. Описаны ситуации, при которых на Земле в человеческом теле могут воплотиться внеземные монады. В этом случае землянин видит инопланетные пейзажи и технологии. В основе творчества некоторых художников лежит именно инопланетная монада. Есть миры, в которых все еще существуют искусственные расы, исчезнувшие в нашем мире. Некоторые монады переходят между параллельными мирами. Так в нашем мире может воплотиться монада Альва или Дверга. Писатели с такими монадами могут быть источниками подробных описаний инопланетных миров. Например, Джон Толкин подробно описал мир Средиземья, а Говард Лавкрафт – разнообразных монстров. Если проанализировать фантастические произведения, можно выделить реалистические истоки, лежащие за пределами известной нам реальности. Можно сказать, что эти произведения некоторым образом отображают область подсознательного у конкретного автора, правое полушарие. В отличие от писателей-фантастов, так называемые писатели-реалисты описывают настоящее и ближайшее прошлое и отображают сознание автора, левое полушарие. Если с левым полушарием связано логическое мышление, то с правым полушарием связано мышление эвристическое. Поэтому в фантастических романах нередко можно встретить какие-то описания технологий будущего. Мы помним, что правое полушарие мозга человека включает в себя две области. НЧ-область Земли и ВЧ-область воздуха. Область стихии Земли содержит в себе прошлые воплощения союзников, а область воздуха связана с будущим и будущими воплощениями, высшими союзниками. Но здесь же, в зоне воздуха, находятся и каналы связи с отражениями, проживающими в параллельных мирах. Левое полушарие мозга связано с НЧ-областью воды, прошлое, и ВЧ-областью огня, настоящее. В соответствии с принципом деления мозга на 4 зоны можно разделить писателей на категории. Вот что описывают разные категории писателей в своих книгах. Первое. Историю, выходящую за пределы жизни современного поколения, активно правое полушарие зоны Земли. Второе. Настоящее время, активно левое полушарие, зона огня. Третье. Прошлое время в пределах собственной памяти, активно левое полушарие, зона воды. Четвертое. Будущее или альтернативные параллельные миры, активно правое полушарие, зона воздуха. Но с чем связано такое стремление к описанию событий? Откуда вообще берутся писатели, ведь эти 4 зоны мозга есть у всех. У разных людей разный уровень активности зон мозга, и это связано с плотностью информации, энергии в данной зоне. Например, можно для каждой из 4 зон определить некое среднее количество энергии. Если у человека плотность энергии в какой-то зоне меньше среднего значения, он будет стараться выровнять ее энергетику, добрать до среднего, что заставит его активно слушать книги или смотреть фильмы на данную тему. Если энергия в зоне равна средней, человек будет абсолютно равнодушен к этой теме. Если же выше средней,
будет стремиться ее отдать, то есть поделиться информацией. Истоки творчества следует искать в активности мозга. При этом, исходя из характера творчества, реализм, мемуары, история, фантастика, фэнтези, можно определить, какая именно зона мозга активна. Однако от чего зависит активность конкретной зоны мозга? Во-первых, от касты. У людей с 1 по 3 касты активно левое полушарие, у людей 4 касты правое. Во-вторых, активность правого полушария возрастает у медиумов при смене пола в следующем воплощении. Основное отличие магов от медиумов состоит в том, что у магов активны и левое, и правое полушарие. Это дает им возможность управлять каналом взаимодействия с внешним миром, зона воздуха, верхнее подключение и активностью союзников, зона Земли, кармическое ядро. У медиумов эти зоны не контролируются сознанием. Можно сказать, что их энергия фиксации ТС минимальна, поэтому происходит залипание на внешних источниках энергии. Сам медиум не контролирует своего состояния, поэтому для применения его способностей нужен внешний оператор. Для магов медиумы выполняют аналогичную роли собаки для специалиста-кинолога. Известно, что нюх натренированной собаки помогает искать людей, следы наркотиков, взрывчатки и других веществ, считывая их запах. Маг может использовать медиума как инструмент для считывания внешней информации с людей или неживых объектов, артефактов. Например, известный маг Вольф Мессинг жил в Польше до начала Второй мировой войны и участвовал в поиске перстня, украденного в замке одного посольского магната. Мессинг привлек к поискам девочку, не достигшую половой зрелости. Дети до полового созревания являются медиумами. Пройдя вдоль шеренги слуг, девочка сразу почувствовала эмоцию страха, исходящую от повара, укравшего перстень, и даже смогла считать с него информацию о месте, в котором повар спрятал этот перстень. Роль Мессинга свелась к погружению ребенка в состояние транса, формулированию задания и удержанию внимания ребенка на объекте исследования.